Появилось уведомление. Да. Вот. Я еще раз приветствую тебя. Очень рада видеть спустя полгода. Вот. Да, взаимно. Ам, Хочу сказать, что получилось так, что твой эфир вышел первым у нас на канале. И для меня это было прям волнительно. Спасибо тебе большое, что поучаствовала в открытии, так сказать, в открытии такого видеопроекта, да, то есть видеочасти моего проекта. И вообще за знакомство большое тебе спасибо. И за то, что выделяешь время и помогаешь и мне, и другим людям. Ну, об этом мы сейчас еще поговорим. Вот. Хотела спросить первым делом, конечно, как у тебя дела? Да, супер. Я тебя тоже благодарю за такую честь быть первой. Так, это прям тоже волнительно и приятно. Мгм. Всегда вот путь первого, он такой непростой, но с другой стороны такой интересный, потому что никто еще не хаживал этими путями. Да, да. Вот. И у меня такое, видишь, по жизни, наверное, у меня такое, карма такая, ходить первой, что-то открывать. Вот, это так круто, здорово. Благодарю тебя за эту большую честь для меня. И за то, что сейчас позвала, захотела Мгм. поговорить снова. Ну, мне кажется, что это такая возможность всем, кто посмотрел эфир, да, если, может быть, остались какие-то вопросы, вот, могли бы их задать. Хотя у меня есть какое-то такое подозрение, что так как эфир вышел первым, и немножечко каналу нужно время, когда разойдется все, вопросы появятся еще. Вот, просто позже, когда немножечко там, как там работают эти алгоритмы, да, они немножко больше будет просмотров. Может быть, мы как-то поторопились. Хотя, с другой стороны, с момента записи, да, много времени прошло, и я думаю, что тебе есть что рассказать, может быть, что-то поменялось. Вот. В частности, я помню, что ты пошла там, когда мы делали интервью, ты учила язык, вот, наверное, у тебя язык уже там подрос, может быть, у тебя какие-то новые Мгм. связи, новые знакомства, может быть, какие-то новые там мысли появились. Вот это очень хотелось бы узнать, что, может быть, там поменялось, да, за вот этот период. Да, много чего изменилось. Ну, из очевидного, волосы мои стали длиннее. Да. Еще из очевидного, я сегодня в других очках. Вот. Ну и много чего из неочевидного. Естественно, этого больше. Мгм. Ну, во-первых, недавно отметила свой юбилей, мне исполнилось 55. Вот. И действительно, Обалдеть. я, да, с сентября уже учусь в колледже, изучаю английский язык. Ну, скажем так, прям такого прям супер прогресса я не чувствую, не замечаю, да, потому что я еще, так сказать, не разговариваю. И не понимаю прям так бегло на слух, что там говорят. Ну, может быть, там процентов 30-20 из того, что произносится, может быть, я там как-то, а может быть и меньше, ну, зависит от контекста. Вот, понимаю все-таки, вот, но прогресс есть, вот, и я не собираюсь останавливаться. Вот, что еще? Ну, традиционно я каждый свой год начинаю с какого-то нового обучения уже несколько дней подряд, несколько лет Мгм. подряд. И этот год не был исключением. Я начала учиться создавать э, ассистентов на базе искусственного интеллекта. Мгм. Вау. Вот, да. И зачем я это начала делать, я расскажу немножко позже, как это связано вообще с моей деятельностью, с Мгм. психологической. Вот, это напрямую связано на самом деле. Вот, я расскажу немного позже. Так, что еще? Еще, конечно же, я начала обрастать связями и знакомствами. Вот, познакомилась здесь с девочкой благодаря ТикТоку, которая тоже ведет Мгм. YouTube-канал. Вот, и мы с ней так разговорились, разобщались, и вот в результате этого совместного общения я потом провела для ее подписчиков такое оффлайн мероприятие.
Мгм. Мы рисовали алгоритм нейрографики на исполнение желания. Вот. И вот после этого она решила все-таки основать такое сообщество, которое назвала его «Наши здесь». Вот, создала Мгм. даже логотипчик такой приятный, красивый. В общем, короче говоря, она экспат, Мгм. она не совсем иммигрант. Иммигрант это и экспат, это ну как бы немножко отличается, да, есть Мгм. разница. Вот, ну, суть та же, да, что теряешь свои опоры все и переезжаешь совершенно в новую страну. Вот. То есть вот познакомилась с такой девушкой, она основала клуб такой, и теперь здорово, есть куда обратиться с какими-то вопросами, потому что там разные участники. Есть и которые по 20 лет уже здесь живут, в Шотландии, а есть, которые вот недавно переехали, наподобие меня. Мгм. И теперь есть возможность там, например, какие-то вопросы, если появляются, туда сбрасывать и подсказывать девчонке. В общем, круто. Также там же познакомилась с а, женщиной-музыкантом, которая организовала здесь такой хор из Вау. иммигрантов. Да, хожу на хор. Вот. В общем, много чего нового, интересного произошло за это Мгм. время. То есть, получается, вот напомни еще раз, когда ты переехала, как давно, вот сколько времени прошло с того Да. момента, как ты переехала? Прошло 2,5 года. Ну вот летом будет 3 года. В июле Мгм. месяце будет 3 года. То есть просто чтобы люди, которые посмотрят, понимали, что это совершенно нормально, что у вас первые друзья, первое какое-то окружение такое уже по интересам, сознательное, появляется через 3 года. Это как Да, вот, ну, всегда я даю вот эту метафору детки, да, вот к 3-летнему возрасту ты уже начинаешь на площадке на детской искать друзей. Вот, собственно, мы как будто как детки 3-летние сейчас, да, и вот появляются уже какие-то такие не случайные, да, знакомства, а сознательные. То есть ты уже идешь на какие-то там контакты сознательно, какие-то группы посещаешь. Классно вообще, очень классно. Я очень да. рада. Ну, Может это быть, цифра, да. ты... Мгм. А? Да, говори. Хотела сказать, что, может быть, ты у нас тоже можешь провести нейрографику. Я тоже с удовольствием Запросто. поучаствую. Запросто. Вот, потому что это очень классный вообще инструмент, просто потрясающий. Вот. Единственное, что мне все время у меня не получается делать какие-то быстрые алгоритмы. У меня всегда затягивается часа на 2-3, когда я рисую. Вот я сама для себя делаю. Мгм. Вот. И каждый раз, когда я думаю, вот здорово было бы вот это прорисовать. Потом думаю, ну это целых 3 часа. И в итоге у меня все это заканчивается тем, что я откладываю, откладываю. Поэтому с удовольствием порисую с тобой. Ну, это не быстрый процесс, действительно. И мы еще алгоритм такой там тогда выбрали накануне Нового года. Это была встреча. И мы решили, что самое такое уместное будет алгоритм на исполнение желаний. Вот. Но он непростой. Вот. И мы тоже там достаточно долго сидели. И потом Мгм. некоторые не успели закончить свой рисунок, заканчивали дома его. Вот, да, это не быстрое дело. Вот, ну, есть и побыстрее алгоритмы, например, довольно-таки простой алгоритм «мне можно все», вот его Мгм. можно порисовать. Он такой не Класс. затягивается на долгие часы. Мгм. Вот. А если еще брать небольшой размер листа, не А4, а А5 или даже А6, вот формат, Мгм. то тогда еще быстрее получается это все дело. Но я не преподаватель нейрографики, я исключительно для себя этим занимаюсь иногда, вот рисую так чисто по желанию, да, по доходку. Вот. Но знаю, как правильно, потому что училась ну, этому, как бы для себя, как для Мгм. пользователя. Мгм. Вот, и просто могу передать. Если захочешь, могу провести для вас тоже такую встречу. Да, было бы вообще очень здорово. Вот, я думаю, что надо будет организоваться, но мы это еще поговорим. Мгм. Ам, Хотелось бы, наверное, здесь сегодня, да, больше поговорить, еще более конкретно поговорить про страну, вот, про какие-то особенности. Вот я помню, в прошлый раз ты говорила, что это там не конечный пункт твой, да, что вот это какая-то все равно как временная, нет ничего более постоянного, чем временное, как говорится. Вот. Поменялось ли вот в этом смысле что-то, да? То есть вот твои ожидания от страны, от Шотландии, да?
Как-то, может быть, что-то, ну, что-то новое для тебя появилось за это время, вот за эти полгода, да, поменялось что-то. Может быть, ты поменяла свою идею, может быть, ты решила там как-то дольше оставаться, ну, совсем обосноваться. Или вот что-то хочется вот такое услышать, что тебя там как бы вдохновляет, наверное, вот какие-то такие моменты. Это такой вопрос, ответ на который будет, возможно, не для всех полезным. Мгм. Потому что, ну, надо знать меня. Вот, я такой человек, просто я вообще не привязываюсь ни к чему. Ни к Мгм. чему, даже к своему имени не привязываюсь. Вот, к профессии. И тем более уж я не привязываюсь там, к месту, где я Мгм. нахожусь. Пока что меня здесь держит только то, что я еще не все здесь увидела и исследовала. Мгм. Мне нравится здесь природа, здесь очень красиво. Здесь очень красивая природа, здесь столько мест, которые действительно хочется, не торопясь, объехать, Мгм. поприсутствовать, вот насладиться вот этими всеми видами. Мгм. Ну, одна из ближайших моих целей – это поездка в Лондон в момент, когда будут цвести сакуры. Вот в Лондоне очень много парков, где есть сакуры. Вот, и я собираюсь, ну, это будет конец марта или начало апреля, еще не решила точно, зависит от Мгм. сезона цветения сакуры. Вот, и я вот собираюсь туда поехать. Во-первых, сбудется моя мечта двойная. Вот, давно уже хочу прям вот попасть в сезон цветения сакуры, прям вот в этих всех цветах побывать. Вот. Ну и вторая мечта – Лондон. Я ни разу там не была и тоже хочу, значит, это все поисследовать. Так что на несколько дней поеду и как раз убью одной поездкой два зайца. Вот. Поэтому я не знаю, что там будет дальше. Я вообще даже не планирую, вообще честно. Но есть ощущение, что ну, меня просто ничто не держит, я не привязываюсь. И могу в любой момент сорваться, там какая-то идея, может быть, придет, и я куда-то еще поеду. Но пока что меня здесь Пока все... что 3 года ты уже там. Не держит, а вот уже 3 года как. Все-таки что-то есть. Первые 2 года, знаешь, это были действительно, я же все-таки не экспат, а по большей степени иммигрант. Вот, хотя я и уехала, скажем так, из Донецка в 2021 году, да. Мгм. Но все-таки, ну вот ты говорила, там 2-3 года, там все, эта цифра непростая, не просто так она вот возникла вдруг, потому что вот иммиграция, она входит в список самых больших, ну, таких вот гореваний и утрат в жизни человека. Вот. И она вот в этом списке стоит на 6-м или на 7-м месте, точно не помню. Вот. Но мы недооцениваем всегда глубину и травматичность этого опыта. А на самом деле в эмиграции человек лишается всех опор. Да. А, И это может проявляться разными там способами, например, там, как навязчивые воспоминания о том, что было в прошлом, да, или тревога о настоящем и будущем, нарушение сна. И я не исключение, то есть я тоже вот первые 2 года у меня были такие действительно вот, ну, скажем так, я работала над своим состоянием, чтобы, ну, чувствовать себя хорошо, благоприятно, да, чтобы гармоничное состояние восстановить. Бывали моменты, когда все-таки проявлялось вот это вот горевание и утрата по прошлому. Вот, потому что все-таки не с пустого места уехала, все было уже, были опоры, было все так уже красивенько у меня все обеспечено, сделано. Вот. И казалось, что теперь уже к этому вопросу возвращаться не придется, а здесь как бы все заново и с нуля. И, конечно, это сказывается. Поэтому 2 года, можно так сказать, это были такие вот адаптация, такая психологическая адаптация, то есть состояние приводило в норму. Вот. И мне удалось это сделать быстрее, чем это получается у других, потому что я в этом плане профессионал. У меня Ну да. уже много раз бывало всяких разных гореваний и утрат, вот, и приходилось даже проживать самую большую, которая на первом месте в этом списке стоит, это потеря любимого человека.
Да? Мгм. Вот, поэтому есть кое-какой опыт. И то, несмотря на это, мне как бы это далось не прям мгновенно. Вот. А люди как бы недооценивают вот это всю глубину травматичности этого опыта и не обращаются, к сожалению, за помощью, поэтому у них этот процесс может затягиваться еще на более долгие годы, к сожалению. Вот, так что вот у меня получилось так, что я уже тут адаптировалась и спокойно теперь просто наслаждаюсь процессом. Теперь уже вот Мгм. наступил момент, вот, наверное, еще на момент записи нашего видео не было вот этого состояния у меня внутри, что теперь можно кайфовать, да, Мгм. вот. А сейчас вот уже у меня есть такое ощущение, что теперь можно все расслабиться и просто там наслаждаться тем, что я здесь Да. вижу, в чем я пребываю. Вот. Так что пока наслаждаюсь. Но я на самом деле очень понимаю то, о чем ты говоришь, потому что я сама в такой ситуации. У меня, правда, поменьше получается не 3 года, а 2,5. Но мне кажется, что только 2 месяца, как я расслабилась, наверное, вот так можно сказать. И мне кажется, что вот мы как-то с тобой встречались, да, ты мне там тоже помогала, я к тебе обращалась за помощью. Мне кажется, что у меня это был какой-то период, вот какая-то пиковая точка, после которой вот у меня просто все обнулилось, и я наконец-то расслабилась. То есть состояние, от которого можно опереться, чтобы теперь уже двигаться дальше. Вот. Когда, наверное, ну, это реально травматичный опыт. Этот опыт дает множество возможностей, то есть ты можешь очень круто себя поменять. Это такой, как бы, такой очень-очень-очень жесткий коучинг. Вот. То есть, с одной стороны, ты можешь от этого состояния, да, когда вокруг все меняется, и поменять себя. С другой стороны, это, конечно, ну, тяжело, особенно если ты эмигрируешь один. Вот. Когда ты один, вот это вот, я никогда не перестану повторять, что мне многие говорили: "Вот ты, типа, одна, тебе классно, ну, там не надо думать за детей". Да. Ребят, это ты просто только можешь опираться на саму себя, а ты как бы, ну, настолько в шатком состоянии, что там опираться не на что, как на шарнирах такой. Вот, платформа на шарнирах. Поэтому я очень хорошо это понимаю. И, людям, которые эмигрируют, да, и иммигранты, и беженцы, и экспаты — это там как бы ну, это 3 разные вещи. Вот. Несмотря ни на какие ситуации, всегда нужно готовиться к этому. То есть быть готовым к тому, что будет тяжело. Вот по-другому не скажешь. Вот. Но зато это дает большие возможности. Вот как ты рассказываешь, что поехать в Лондон. У меня прошлый год тоже такой был весь в разъездах. Наконец-то появилась возможность. Я находилась в Европе, все страны как бы рядом. Вот, была возможность и по работе поездить проще, да, то есть ну, то есть появились какие-то, и я поменялась, скажем так. Вот, появились какие-то новые скиллы, можно так это назвать, какие-то новые возможности. Вот. Эм, Вот ты рассказываешь про то, что я немножечко буду возвращать, да, тему разговора к Шотландии, потому что хотелось бы больше именно про страну. Ты говоришь там про природу, что очень красивая природа. А вообще, есть ли различия, да, вот в какой части страны жить? То есть, например, Германия, да, вот она делится, там есть Бавария, есть Северная Германия, есть центральная часть. И они очень сильно отличаются. Отличаются диалектом, отличаются даже какими-то даже праздники. На самом деле это забавно. Школьные каникулы в разное время проходят в Германии. В Баварии в одно время, в верхней части, там, в Северной Германии в другое время. Есть ли какие-то вот такие нюансы в Шотландии? Ну, конечно, есть разница. Или ты живешь в каком-то крупном городе, вот, относительно крупном, да, потому что Мгм. все-таки Шотландия небольшая страна, вот, и здесь городов хоть и много, но по большей степени они такие вот камерные, размерчики небольшие, количество населения невысокое, вот, и
Я вот живу в Абердине, это по крупности второй город, даже третий по крупности город после столицы Эдинбурга. Вот. Но все равно он для меня как село, понимаешь? По сравнению с тем, ну, с Донецком, я же сама из Донецка, хотя я Мгм. не могу сказать, что прям Донецк такой прям крупный прям город, и он прям такой прям это, но на фоне, вот если сравнивать, да, мои ощущения там, вот и здесь я как вот, ну, колхоз «Тихая жизнь». Очень все так по-домашнему, все так уютненько, нет вот этой вот суеты, нет вот этого вот там шныряния туда-сюда, толпы людей, там, прохожих и так далее. То есть этого всего нет, очень все спокойно. То есть здесь подойдет вот идеально сюда ехать тем, у кого есть дети, особенно дети Мгм. такие маленькие. Вот, потому что здесь очень безопасно в этом плане. Вот, и спокойно можно тут и гулять с ними, там проводить время, классно, вот, и ну, безопасно отдыхать. Поэтому, ну а для таких вот уже там подростки, более такая молодежь, здесь, конечно, не особо есть где разогнаться, и скучновато. Мгм. Вот. Ну, жизнь такая довольно-таки размеренная и спокойная. То есть, если ты хочешь потусить, тебе не сюда. Вот. Ну, на худой конец там в столицу, да, в Эдинбург. Да, пожалуйста. А чем меньше город, тем еще меньше вот этих всех ну, возможностей Мгм. поразвлекаться. Вот. И даже мест для того, чтобы просто гулять, проводить время там спокойно и тихо, тоже как бы немного. Поэтому нужно вот это учитывать. И если ближе к морю, тут одна жизнь, если дальше вглубь материка, хотя это не материк, а остров, да, то есть это Мгм. Шотландия, там это острова, Мгм. вот, и, ну, вглубь, как говорится, острова, то понятное дело, что там и погода другая, вот, и там холоднее, и там, ну, хотя красиво очень, очень красиво там. Я туда ездила, когда это мне напоминало местами вот, вот этот большой американский каньон. Вот местами А, прям да ладно, очень, ничего себе. да, очень похожие места там есть такие классные. Вот, поэтому своя вот эклектика, ну, в общем, по-своему это все выглядит красиво, вот, своя вот такая вот атмосфера, но там еще тише, там еще меньше людей, и нам вообще просто вот, ну, я думаю, еще более скучно. Вот такой вопрос, да, ты говоришь, что там было бы здорово людям с детьми, а как насчет там образования, университетов? Это везде есть? То есть Да, какая перспектива, например, с детьми переезжать? да, очень классно. Здесь очень много разных образовательных учреждений. Вот. В самом даже Абердине тут и есть и колледжи несколько разных, и университеты. И есть университет, который был основан еще даже там в 1400 каком-то году. Вот. Мгм. И он до сих пор функционирует, и люди здесь приезжают, учатся, получают образование и платно, и бесплатно. Вот. И те, кто эмигрирует, тут хорошо поддерживают, здесь понимают, что ну, таким людям нужно окружение, и язык нужен, и все такое, поэтому для них тут предлагают специальные условия. В этом плане, конечно, шотландцы молодцы, очень такие отзывчивые, чуткие люди. Вот, как я говорю, страна, ну, значит, ну, погода прохладная, а люди теплые. Вот, реально очень, Ага. очень классные. Здесь все любят помогать, и здесь очень сильно развито вот это вот волонтерство. То есть с удовольствием ходят там, волонтерят люди где-то там, если надо, там, в роддомах, например, в каких-то магазинах, там, Мгм. черити-шопы там те же самые. Ну, у нас это секонд-хенды называется, здесь это Да-да-да. черити-шопы называется. И туда приходят запросто, вот, чтобы бесплатно поработать, там, помочь и так далее. То есть для них это, ну, как бы норма. Здесь это очень приветствуется. Мгм. Я как раз хотела, да, спросить насчет вот людей, да, как бы как менталитет, насколько разнится от наших, да, ну, СНГшного, скажем так. Очень отличается. Насколько по-другому, да. Очень отличается. И я вот, Мгм. например, пошла учиться в колледж, и у нас преподаватель был первые полгода, сейчас вот просто второй семестр начинается, и будет другой преподаватель.
Вот. И первый преподаватель у нас был молодой парень, 29 лет, Райан. И меня поразило, что когда там девочки, которые учатся в группе, сказали, что будет, значит, у нескольких, как-то так случилось, что в один месяц несколько именинниц было. Вот. И девчонки, значит, решили, что они там приготовят национальные блюда, потому что, ну, группа многонациональная, есть и Бразилия, и Испания, и Мексика, вот, и Украина, и Россия, вот, ну, из разных, там, из Польши даже девочка, из Болгарии, вот, то есть много разных национальностей. И решили, что именинницы приготовят свои национальные блюда и принесут, значит, в колледж. И после занятия задержаться на там, полчасика, чтобы поприветствовать именинниц. И вот Райан принес свою гитару и пел с днем рождения, там вот эти Happy Birthday и другие песни пел для тех именинниц. Представляешь? То есть вот запросто так вот, ну, я не знаю Здорово. такого преподавателя, чтобы у нас так мог себе позволить, да, и прийти вот так вот проявиться, проявить свои чувства, как-то свое расположение. Вот здесь это вот, ну, это очень сильно отличается менталитет. И если, например, там кто-то не выполнил домашнее задание, вот, у нас как-то с этим построже, да, вот, и там, а что же ты там, в следующий раз там проверю, вот, и так далее, вот. А здесь, если ты говоришь, что ты не смогла, вот, sorry, no problem, все, и ты сидишь такой, как будто ты там ничего, молодец. Вот, и мой там однокурсник, парень из Западной Украины, вот, Мирослав, он, ну, часто ему не удается из-за работы подготовиться, выполнить домашние задания, он приходит абсолютно неподготовленный. И я помню, что последний раз, когда Райан сказал sorry, no problem, вот, этот такой злой поворачивается, говорит, блин, если бы он вообще сказал там вот так вот, я бы как-то постарался в следующий раз, там все равно бы нашел возможность, подготовился. А так все, я расслабил булки и сижу, и Расхолаживает. да, и расхолаживаю. Но другой Вот это, совершенно... кстати, Да. извини, что перебила, говори, я потом тоже расскажу свой. Да, это говорит о том, что здесь они, ну, как бы больше уровень такой какой-то осознанности, что ли. То есть их не надо заставлять. Если ему это надо, если он сознательно пошел там учиться или работать или что-то, его не надо заставлять, он знает, что нужно сделать, там и домашнее задание выполнить, А, и все нужно сделать. Их не, ну, для них это норма. Для нас нет, нас нужно муштровать. Я хотела сказать, что в Германии точно такая же история. Детям, во-первых, в младших классах не ставят оценки, то есть их не оценивают, и домашние задания не задают. То есть тебе дали материал, у тебя есть отдельная книжка, то есть вот учебники, есть учебник школьный и учебник домашний. Домашний учебник — это для тебя. Если ты хочешь, ты дома делаешь, учишься. Если ты не хочешь, то ты не учишься. И сделано это для того, чтобы развивать ответственность. То есть они говорят, не делайте, там, ну, когда задают уже домашние задания, не делайте с детьми домашние задания. Ребенок должен сам понимать, что если он раз не сделал домашнее задание, два не сделал домашнее задание, его ругать не будут, двойку ставить не будут, но он просто отстанет по программе и будет чувствовать себя дурачком. И это развивает вот эту ответственность в человеке. У нас тоже на курсах, я сейчас уже пошла там на следующий уровень, у нас преподаватель немецкого, онлайн-курсы, правда. Если у тебя выключена камера, он тебя не спрашивает. Это твоя, ну, типа, не хочешь учиться, не учись. Выключил камеру, ну и сиди. То есть, Мгм. грубо говоря, не мне экзамен сдавать, не мне там. Тесты у нас тоже, вот мы проходили тесты там на определение уровня, тоже онлайн. Хочешь, делай с помощью переводчика, делай с помощью там GPT-чата. Никто тебя не заставляет, никто тебе ничего не говорит. Это твоя ответственность. Если ты считаешь, что там сдавать экзамен с помощью переводчика — это классная идея просто для того, чтобы получить бумажку, ну, типа, удачи тебе. Вот, для меня это было таким шоком. У нас тоже многие одноклассники, особенно кто вот Россия, Украина, говорят, вот, типа, дурацкий преподаватель, там, типа, он не обращает на нас внимания, он там вот дал бы замечание, там, поправил бы нас.
А я уже как-то привыкла вот к этой системе. Я думаю, а кто тебе мешает взять ответственность на себя? То есть это у нас привычка переложить ответственность на учителя, переложить ответственность там на профессора в школе. А у них как-то такое, ты хочешь, ты получаешь знания. Не хочешь, ну, никто тебя, в общем, не заставляет. Такая, видимо, может быть особенность европейского менталитета. Да, они более осознанные здесь в этом плане. Да, Из-за подхода вот этого. И в каком-то смысле мне это нравится. Вот. Хотя тоже расхолаживает иногда. И не делаю есть домашку. такое. Да, позволяю себе не делать домашку. Хотя, ну, по большей степени делаю, потому что это же все-таки, в принципе, мне нужно. И мне с этим жить потом. Там, Да, выполнила, не да, выполнила. Вот. Ну, учителю-то пофиг, он умеет все, он знает. А я? да, да. Вот, но это к этому тоже немножко приходится, ну, как бы, пристраиваться, не знаю, там как-то подстраиваться под это, да, иногда себе говорить, Наташа, понятно, что тебе там никто не спросит, если ты камеру не включишь, но сама по себе, как бы, ты же эту тему пропустишь мимо ушей, и все. Он повторять не будет, потому что там целая группа, мы идем дальше по грамматике, например, и все. Вот. А насчет дня рождения, например, в Германии не принято преподавателю или ученикам дарить подарки. То есть это считается, ну, как бы не очень хорошей таким. Тут как-то говорят, что если ты кому-то даришь подарок, да, вот, то ты как бы обязываешь человека что-то тебе в ответ тоже там на твой день рождения подарить. То есть не на Новый год, не на Рождество. Ну, детям дарят подарки родители, а так не принято. Вот. Мгм. И также в классе. Я помню, как-то на курсах интеграционных, да, там, где рассказывали про культуру Германии, у нас парнишка был, который ходил на курсы уже немецкого. То есть это были курсы там, как интегрироваться. Вот. И он говорит, а что бы, ну вот у нас у преподавателя день рождения, мы хотим скинуться, подарок преподавателю сделать. И наша вот женщина, которая вела интеграционный курс, говорит, вообще лучше ничего не дарить. Потому что, ну, как бы, это в Германии расценивается так двояко, что, может быть, ты там пытаешься подкупить там или что-то группа, Мгм. мол, пытается умаслить преподавателя. Для меня это было прям таким удивлением. Для нас это норма. Там, я помню, в школе как-то скидывались даже на подарки, по-моему, Да. ну, одноклассникам. Тут это как бы не приветствуется, даже как-то негативно к этому относится. Ну, в Шотландии тут любят подарки. Но у нас же Мгм. многонациональная группа. И я дарила всем девочкам подарки, мне тоже подарили все девочки подарки. Вот. Мгм. И когда Райан сказал, что он, значит, собирается вообще уходить из школы из этой и переезжать, выбирает там между Лондоном, ну, вернее, между Англией и Арабскими Эмиратами, где ему ехать преподавать, он выбрал все-таки Англию, потому что больше платят. И понятное Мгм. дело, что совсем как бы уходит, девочки расстроились, и мы тоже собрались там по 5 фунтов, на какую-то сумму собрали и купили ему там подарок, подарили. Был счастлив там, взял спокойно. Мгм. Здесь нету такого вот, что ой-ой-ой, фу-фу-фу, нет-нет-нет. Вот Мгм. спокойно здесь в этом плане. Ну, здесь вообще как бы мало таких вот, ну, вообще Великобритания такая вот, много штрафов там всяких разных, очень так все строго. Здесь как-то в этом плане помягче. Нет такой прям Мгм. жесткости, я не ощущаю этой жесткости. Вот. Хотя порядок все-таки присутствует. Вот, и на улицах, и повсюду довольно безопасно себя чувствуешь, даже когда поздно ночью возвращаешься. Мгм. Вот. Хотя не без того, что там слышишь там. Я за последние 2,5 года, пока я здесь, я слышала, по крайней мере, о 2 убийствах женщин. Да. Ничего Вот. себе. А Да. Шотландия входит в шенгенскую зону или это все-таки к Британии она относится? А к Британии. Британии. Мгм. Да, это Просто так часть. рассказываешь, я так думаю, блин, я в Шотландии никогда не была. Приезжай. Пора ехать. Да, приезжай. Пора Приму тебя. посетить, но я так понимаю, что туда нужна виза. То есть это я так просто въехать не могу. Ну вот из Польши ко мне подруга приезжала без визы, все в порядке. Мгм. Да. Интересно. Было бы здорово посмотреть на шотландский Большой каньон и, и на чайку на твою, которая у тебя там в окне живет, я помню. Да, она уже другая. Прилетала эта мама, потом, значит, она мне сюда птенца своего приводила.
Птенец запомнил, видимо, с мамой, видимо, что-то случилось, может быть, умерла уже по старости. Мгм. Теперь сама эта птичка, птенец прилетает. Но она уже не похожа на птенца, она уже как полноценная чайка, выросла уже, все. Вот, ну, регулярненько. Сегодня что-то не захаживал. Вчера оладушки Мгм. тут потреблял у меня. Ничего себе! Я точно лечу на оладушки-то. Давай, прилетай. Скажи, пожалуйста, вот ты ходишь на курсы, получается, то есть дают интеграционные курсы, такие, ну, в университете курсы языковые, получается, дают. Есть ли какой-то, ну, вот сертификат, который дают по окончании курса, насколько курс рассчитан, да, то есть какая интенсивность курса, и, ну, как бы, насколько проще устроиться на работу по окончанию этих курсов? Ну, я, например, beginner, да, Мгм. это и не на целый день, а на половину дня получается. И у меня всего лишь 2 дня в неделю по 2 часа занятия. Мгм. А на полный день там, по-моему, 4 дня в неделю по 2 часа занятий. Вот. Рассчитан на год курс. И Мгм. потом ты уже сам решаешь, куда тебе идти дальше или нет. Дается, конечно, какой-то там сертификат, особенно если ты выбираешь какие-то курсы, не там только лишь языковые, а с каким-то там уклоном. То есть девочки некоторые после того, как закончили уже полный курс, там А1, например, да, они уже выбрали там, например, с какой-то специальностью, допустим, там сиделка, да, и вот они углубляют свои знания в английском и плюс еще получают сертификат, который позволит им уже по профессии, да, то есть вот Мгм. именно ухаживать за теми людьми, которые нуждаются в посторонней помощи. Вот. Потому что тут нельзя же так просто. Вот если ты решила быть сиделкой, тебе нельзя вот так пойти и просто кому-то помогать. Вот. Нужно обязательно Мгм. сертификат. И вот он дается, И конечно, сколько, сертификат. и сколько по времени учиться, например, вот на такую профессию, как сиделка, или, Ну, там я не тоже знаю, какие там. 6 месяцев или 12 тоже зависит от того, что ты хочешь. Как бы недолго. Я тоже удивилась так. Мгм. Мне девочка рассказывала, что в принципе недолго. За 6 или за 12 месяцев ты можешь освоить это все дело, получить там сертификат и себе спокойно Мгм. работать. Интересно, потому что в Германии вот тоже особенность, вот эти сиделки, так называемые Altenpflegerin, ты учишься, у тебя должен быть уровень немецкого, сертификат B2 обязательно, то есть ты должен свободно разговаривать. И дальше Мгм. ты идешь работать и учиться, так называемый Ausbildung, то есть ты 50 на 50 у тебя теоретическая часть и практическая 2 года. Только Мгм. после 2 лет ты получаешь сертификат о том, что Мгм. ты можешь работать по этой специальности. Тоже там частным образом. Ну, понятно, что очень многие работают нелегально, как это принято. Вот. Но если ты хочешь работать официально, то есть получать пенсию в дальнейшем, да, здесь, если ты 5 лет работаешь, даже не имея гражданства на территории Германии, тебе, ну, как бы ты имеешь право претендовать на пенсию. Вот. И вот без сертификата вот этого, то есть получается, вот грубо говоря, вот если приехать с нуля, с уровнем немецкого А0, то есть там с Мгм. алфавита начинаю учить, вполне реально где-то за 1,5 года выучить B2, и еще плюс 2 года, то есть за 3,5 года можно получить специальность, но, конечно, они сиделки очень хорошо получают. То есть это такая очень перспективная работа. Ну, тут, Как может быть, насчет тоже Шотландии? когда-то было подольше, знаешь, потому что раньше, допустим, когда я только приехала, она, женщина, которая здесь уже живет, ну, там больше 13 лет, она Мгм. говорила, что здесь как бы подольше, где-то года 3 нужно учиться. Здесь, скорее всего, какие-то изменения произошли. Мгм. И Мгм. сейчас уже побыстрее это все можно. Но она же перед этим пару лет училась английскому, да, просто так. Мгм. У нее как бы нормальный такой, она может говорить и понимать, вот. И с этим у нее все в порядке. Поэтому, может быть, более такой ускоренный вариант. Мгм. Там 6 Здорово. лет. Ну, это прям возможность такая, то есть действительно интересно, конечно, какие другие специальности можно получить вот таким вот путем, да, помимо сиделки. Потому что здесь ты можешь так отучиться на инженера за 2 года,
Ты можешь, кстати, тут забавно тоже такое в Германии, на продавца-консультанта в магазине Ausbildung тоже 2 или 3 года даже. То есть прежде чем тебе разрешат, ну, то есть ты полноценно работаешь, работать точнее разрешат, тебе нужно 3 года отработать в магазине. Мгм. Никогда Интересно. бы не подумала, да, что 3 года там чему учиться. При этом обучение на пилота, например, там тоже есть Ausbildung на пилота, год. Любопытно. Да, да, мы тоже так подумали, очень странно. Очень странно, да. То есть есть разные профессии. Здесь и на швею можно, и Мгм. на ресторатора, то есть если там готовить, там, на повара можно учиться. То есть разные эти профессии здесь предлагаются. Выгул собак тоже, тоже нужен, ну, Класс. разрешение, Ну, сертификация какая-то. да, точно, ты рассказывала, еще какой-то фургон нужен, да, специальный для этого. То есть их Да, же нельзя по улице вести. да, нужно Точно. оборудовать, вот специальным образом фургон оборудовать и выгуливать в любом месте города. Их нельзя, если ты занимаешься этим профессионально, только в том месте, где полагается таким людям выгуливать чужих собак. Ну, то есть, если ты хозяин, ты можешь пойти со своей собакой где угодно. А если Мгм. ты работаешь, то нет. Скажи, вот закончив такие курсы, насколько сложно вообще найти работу? Как рынок труда? Вот ты сейчас, да, как бы я так понимаю, уже побольше там людей знаешь. Есть ли люди, которые ищут работу и не могут найти? Или, в принципе, работу найти не составляет труда? Вообще не составляет труда. Работы Мгм. много разной, выбирай только, какая тебе нравится. Мгм. Нет никаких проблем с работой. Ну, какой минимальный уровень языка для этого нужен? Ну, зависит же от работы, которую ты там, на которую ты претендуешь. Если у тебя совсем нет языка, и ты хочешь где-то там в корпорации работать, вот кем-то там, ну, какой-то Мгм. там с людьми, тебе, ну, просто нереально. И будешь, может быть, работать там на уровне уборщица, то есть там, где не нужен язык, да, там Мгм. грузчики, там уборщики, там строители, еще там кто-то. И то потом, знаешь, ну, минимально нужно подтягивать свой уровень английского, потому что, как ни крути, тебе же придется все-таки общаться с людьми. Мгм. Но даже с Вот, неимением языка можно найти работу. мгм. Вот есть ли какое-то такое немножечко пренебрежительное, может быть, отношение к мигрантам? То есть вот Не замечала никогда. какое-то вот такое, если на работу ты приходишь, да, например, начинаешь работать, нет ли такого, ну вот, разницы между сотрудниками, там, шотландцами или иммигрантами? Ну, знаешь, никто не жаловался, Мгм. ну, из девочек на это. Ну, я как бы не работаю же в таком коллективе, где бы я могла там на своем опыте что-то сказать. Мгм. Вот. Но м, на это именно конкретно никто из девочек, которые там работают, у которых знание языка хорошее, все, ну, никто вообще никогда не жаловался. То есть они не чувствуют разницы. Хотя, конечно, приходится придерживаться определенных там норм, правил, потому что у них тут не принято, знаешь, как вот у нас ты пришел там и можешь, а, ну, поливать там своих коллег, говорить им там прямо, что ты о них думаешь там и так далее. Вот, ну, у нас как-то с этим вот, вот так можно просто-запросто это. А здесь это считается как ну, неэтичное поведение, и тебя могут даже уволить, если ты там как-то ведешь себя не сдержанно. Даже если Мгм. ты там себя защищаешь или кто-то там тебя обидел, вот, все равно как-то это делать излишне эмоционально не приветствуется. Тебя могут посчитать виноватым, вот, баламутом и так далее, что ты в коллективе, значит, там атмосферу портишь и просто уволить. Вот. Мгм. Поэтому здесь все очень сдержанные. То есть какие-то там личностные взаимоотношения у них на работе вообще исключены, не приветствуются абсолютно. Никто не выходит покурить ни с кем, знаешь, чтобы там кого-то обсудить. Мгм. Мгм. Вот. А если, например, возник конфликт на работе, каким образом нужно действовать? Есть какой-то... Через начальство. То есть самостоятельно ничего не делается. Они тут, если какой-то конфликт, естественно, решают это все с вышестоящим. Мгм.
Ну, тут, в принципе, наверное, в этом что-то есть. Да, У 100%. меня, Чувствуешь себя безопасно на работе, когда так. да, у меня у знакомых вот здесь в школе были проблемы у ребенка. И, ну, как это принято, там у нас нельзя жаловаться, типа, не доносить, это стыдно. Естественно, там мальчишка, они там как-то подрались, в общем, в итоге. А закончилось тем, что когда они подрались, собственно, те ребята, родители тех ребят, с которыми они подрались, в итоге пошли в школу к директору. И когда начали разбираться, говорят, ну, ваш сын, типа, ничего не говорил, что они его задирают. То есть они его как бы там, трое, по-моему, ребят его задирали, Мгм. потому что он иммигрант, плохо по-немецки говорит, там еще что-то там. Вот, он молчал, не рассказывал, просто с ними там как-то пытался выяснить отношения, при этом там ни родителям, ни в школе не говорил ничего. А эти ребята, как только появилась стычка, они сразу, ну, как положено, пошли, рассказали об этом. И когда вот начались разбирательства, говорят, ну, он вообще молчал, кто же знает, что у него проблемы. Вот. А у нас как бы принято, что, ну, как это жаловаться, как это доносить на своих, тем более, там, одноклассников. Да, да. Вот. Да, видишь, тоже вот разница в менталитете. И здесь, ну, если что-то кого-то ущемляет, он пойдет и будет об этом говорить. Вот здесь, Мгм. м, ну, я просто вот знаю, там, когда помощь какую-то девочки там пытались оказывать своим там соплеменникам, да, и ну, те, которые работают в магазине, например, и бывает такое, что магазин там уже, ну, продукты, которые скоро вот выйдут из, ну, срок Мгм. годности, вот они просто как бы отдают, и можно прийти и взять это бесплатно. И вот некоторые девочки там устраивали возле себя, возле квартиры там в ящиках поставили аккуратненько, да, вот. И кто хотел, тот приходил, значит, набирал себе. И кому-то из соседей это показалось, ну, неприемлемым, вот, кого-то Мгм. это раздражало, пожаловались, все, лавочка прикрылась, то есть, ну, нельзя так делать. Вот, Мгм. поэтому здесь, да, здесь очень здесь все такие, поэтому sorry, sorry, no problem, то есть тут 300 Мгм. раз поизвиняются, 300 раз там как-то отойдут в сторону, чтобы конфликт не разгорался. Вот, потому что здесь очень важно, чтобы то, что ты делаешь, не мешало другим людям. То есть вот если я, например, кормлю чайку у себя здесь, ну, на Да. окне, да, то и это никак там, ну, мусора не добавляет для соседей, вот, и как-то большое количество чаек не слетается, дискомфорт тоже людям не доставляет. Мгм. Поэтому для меня тут это нормально еще, я могу тут покормить чайку. А если бы тут слеталась куча птиц, если бы они тут гадили, если бы мусор разводился, стопудово кто-то бы пожаловался, мне бы уже пришли Мгм. 30 раз оштрафовали. Да. А вот такой вопрос насчет домашних животных. Насколько сложно держать, не знаю, ну нет ли такой вот информации, потому что вот в Германии, например, если ты хочешь завести собаку или кошку, ну и вообще домашние животные, то там это очень дорого. Это куча прививок, это раз. Второе, у тебя должна быть сертификация, страховка на это животное, обязательно страховка. И, в общем, очень-очень много нюансов, там чуть ли не подписи со всего дома нужно собрать, можно ли тебе завести там собаку, например. Как в этом смысле у вас там дела, Честно, не не знаешь? знаю. Вот именно чтобы просто завести собаку для себя или кота, Мгм. вот я не знаю, насколько здесь это трудно или легко. Вот единственное скажу, что здесь нет бездомных животных, и ни разу Мгм. не видела, чтобы они здесь ходили. Вот, и все животные здесь, в общем-то, ну, в добрых руках, скажем так. Вот. У меня были такие мысли завести животное, но поскольку я как бы не хочу себя обременять обязанностями какими-то. То есть это перевешивает. А иногда очень хочется там как-то потискать, потому что в Донецке у меня была живность всегда. Вот, а здесь нет. И я как бы за этим скучаю. Но все-таки потом здравый смысл перевешивает, и я себе говорю, что зачем тебе нужно? Ты же знаешь, что это очень большая ответственность, даже больше, чем если там ребенок или кто-то еще. Поэтому Мгм. я не знаю, как именно просто завести, но я знаю, что если ты хочешь быть заводчиком и продавать потом, например, котят или щенят, то у тебя должен быть сертификат. Да, у тебя должны Мгм. быть там все соответствующие документы, и это стоит как бы немало.
Вот, действительно. То есть, потому что у меня есть знакомая, которая продает котят, вот, и там на передержку берет, ну, занимается этим. Вот. И у нее есть сертификация. Она говорила, что это достаточно было непросто организовать, в самом начале особенно. Ну и потом нужно каждый год там что-то подтверждать. Ну, в общем, там есть какие-то нюансы. Ну, если ты заводишь, то это уже как бизнес, наверное, считается. Это уже Ну там и да, налоги платишь и все такое. Да, а тут просто, если ты хочешь кошечку дома, это целая ну, история. не знаю. Я не знаю, как здесь, если честно. Ну, вот. Хотя видела, на некоторых сайтах продаются. Я же когда там озадачилась, думаю, хочу кошку себе там или собачку какую-то, мальтипу какой-то. Вот, и я ходила там по сайтам, смотрела, отдают даже бесплатно. Вот. Мгм. И, ну, не знаю, есть там у них какая-то сертификация или что-то. В общем, насчет этого я не могу сказать. Мгм. Я поняла. Вот такой вопрос еще необычный, скажем так. Как выглядит просто вот обычный будний день шотландца, местного жителя, да? Вот есть ли какие-то особенности, да, вот там какие-то ритуалы, которые нам непривычны, вот именно в такой базовой жизни, да, не выходной, а вот повседневной. Наверное, это вопрос не ко мне, потому что у меня, ну, нет даже таких знакомых, с которыми я была бы настолько близка, чтобы знала, какой у него там обычный день. Мгм. Вот. Я не живу с шотландцами, я живу одна. Ну, Поэтому понятно. это вопрос не ко мне. Я не знаю, как обычные шотландцы там проводят дни. Но мне кажется, это мало чем отличается от тех дней, которые проводят и другие люди. То есть Мгм. пробуждение, вот там что-то время для себя, потом работа, потом опять что-то время для себя, семьи там, вот, и опять работа. Ну То вот, есть, ну вот, например, в Германии люди, то есть у нас есть такая, да, некоторые у нас просыпаются, там, не знаю, за 15 минут до выхода, типа с вечера все подготовили, там за 15 минут встал, собрался, вышел на работу. Немцы встают за 1,5 часа до работы. То есть обычно они встают гораздо-гораздо загодя, и им нравится такое спокойное утро. Они могут там выделить прям специально полчаса, чтобы почитать новости или посмотреть новости. Вот прям вот как целый ритуал. Там утро должно начинаться с некоторые там, если им надо к 8 на работу, могут реально встать в 6 для того, чтобы вот насладиться этой магией утра, скажем так. Вот. И там всегда завтракают, тоже такой момент. У нас не всегда люди завтракают. Я бы даже сказала, что по большей части у нас народ к завтраку как-то не приучен. Здесь, в Германии, обязательно. Тут булочные открываются почти как в Париже, короче, в 6-7 утра обычно и работают до 12, там, до 2 часов дня. Ну, вот такие, как бы, особенно местные такие булочные, ну, по месту в маленьких городках. Вот. То есть ты можешь прям как раз нацелен на то, что человек с утра проснулся, за 1,5 часа до этого сходил в булочную, взял там свежие булки, брейцели вот эти вот набрал и утром позавтракал. Вот для меня, например, ну это такая необычная, да, вот я вот такое имею в виду. Есть ли какие-то такие ну, культурные... если ты имеешь в виду какие-то, ну, я ни разу не видела, здесь нет таких заведений, где было бы написано там, что работает с 6 утра, там, допустим, да. Мгм, То есть обычно, если это там кафе, рестораны, там, ну, 10, 11 мгм. там открывается. Ну, Вот. это я Даже просто как бы вот интересно было бы, есть ли вдруг ты знаешь какие-то такие особенности, которые прям удивили. ну, даже кофейни такие вот самые такие, ну, раскрученные бренды, которые есть вообще по всему миру, они тоже поздно здесь открываются. 8-9. То есть здесь Мгм, рано никто не встает, скорее всего, из местных. Вот. И что интересно, здесь кофе не такой популярный напиток, как, допустим, это в Европе или в России или в мгм. Украине. Вот здесь больше пьют чай все-таки. Вот. Вот И так вот, Англия. да, да. И я просто знаю мужчину, который сам из Латвии и приехал сюда давно уже с семьей. И он начал кофейный бизнес вот здесь. И он просто вот рассказывает, что ну, кофе здесь не так распространено. Вот и даже аппараты вот эти, которые там с кофем там и с чаем, чай все-таки больше покупают, чем кофе. Здорово. Это очень интересно. Да, в Европе действительно кофе это прям какой-то культ здесь. Мгм.
Да. Кофейни просто могут в ряд 3 или 4 стоять, и во все стоят очереди. Это прям какой-то очень странно, Да, непривычно. здесь Мне кажется, такого нет. у нас так не пьют. Даже у нас вот в Украине, там в России такого ажиотажа на этот напиток нет. То есть тут он прям Ну, я тебе раскручен. скажу, хоть здесь, конечно, и предпочитают чай, все, но а, я не видела, ну, не попадалась мне, хотя бывала в многих заведениях. Здесь нет заведений, где был бы вкусный чай. Вот прям действительно, вот какой-то пакетики какие-то. Ну, вообще вот это вот все, и оно, ну, по вкусу никакое. Поэтому и здесь и кофе даже вкусный найти тоже непросто. Одно тут только Мгм. заведение мне нравится, где вот действительно достойный кофе можно вот выпить и Мгм. получить наслаждение. А все остальное так чисто. Какой-то бутер. Короче, мне не нравится. Мгм. Я поняла. Интересно. Эм, Ну что, хочется, может быть, спросить такой вопрос, не пожалела ли ты за это время, что именно Шотландия? Не было ли такого? Эх, надо было в Италию ехать. Нет, ни разу не было. Вот удивительно, я люблю теплые страны, вот, Мгм. и, но у меня ни разу не было такого. Здесь умеренный климат, вот, Мгм. и, прям резкой жары, резкого холода здесь прям такого нету, и поэтому здесь вот как-то все это мягко. И даже вот сырость, если она есть, она не чувствуется как такая, что пробирает до костей. Вот у Да, это нас, я помню, красиво. в Донецке, вот она как бы как будто ты мерзнешь, если, то ты мерзнешь просто насквозь. Здесь такого нету. И даже если сыро, я вот прям возле моря живу, мне 20 минут, и я возле моря. Вот, я вижу вот его из окна, это море. Но здесь нет, Ох. ну, сейчас пасмурно, вот сейчас вот солнца нету на небе, да, но тем не менее, если выйти на улицу, ты не чувствуешь, что ты прям вот вода водой, ты прям продрогнешь до костей. Вот это мне вот нравится, поэтому ну, не было ни разу у меня такого, что я пожалела, если честно. Мгм. Это очень здорово. Я прям, это очень здорово, потому что ты знаешь мою историю, я мечусь то там, то тут, и последний год я посмотрела по дням, я пробыла в Турции примерно такое же время, сколько в Европе, то есть меня тянет в тепло. Мне очень холодно в Германии, я прям постоянно мерзну. Да, И для Германия меня было другой климат. такое, Да, да, Германия другой. был такой момент, что я такая, эх, ты долбаная Германия, что ж ты меня засосала? И вроде уехать жалко, здесь столько возможностей, столько всего дает вот это вот не знаю, как это правильно выразиться, да, какая-то приобщение к европейской культуре здесь меня очень многому научили люди, и сама страна. Я посмотрела, что такое по сравнению с Турцией цивилизованная жизнь, я бы так выразилась. Вот. Но все-таки там так тепло, там так хорошо, Новый год под пальмой. Да, понимаю тебя. Ну, да, ну, погода, вот климат очень сильно мне вот там, почему в Германию тоже не захотела, потому что никакой разницы нет. Вот Польша, я не ощутила разницу с Украиной в климате. И там, если сыро, то прям сыро до костей, холодно, то холодно до костей, и это прям мне не нравится. И Германия то же самое. Вот я ездила просто в Германию на машине сколько раз, и, ну, это, и даже еще более это сыро, и даже еще это более холодно, чем, например, в Польше в той же самой. Поэтому я даже не рассматривала для переезда ни Германию, ни там, ну, в Италии бывала несколько раз. Там тепло, конечно, классно, но почему-то мне не хочется в Италии. В Испании тоже бывало несколько раз, в Греции бывало. Там тепло, там классно. Но мне там что-то Не не то. тянет. Да, не Мгм. то. На Мальте бывало, в Португалии. Вот Португалия, кстати, классная для того, чтобы рассмотреть ее как. Но там все-таки климат похолоднее, допустим, чем здесь, как мне ощущается, потому что я вот была в Лиссабоне, и там в близлежащих городах, вот возле океана, да, там холодно реально. Здесь тоже холодность, это Северное море, но не до такой степени, как там. Мгм. Мгм. Там даже летом пробирает так до костей, что ты просто
ну реально очень холодно. Вот, хотя так вот виды и все прочее. Вот в Португалии самая большая украинская диаспора на самом деле. Вот. Интересно. Мгм. Да, и там, ну, классно, но меня туда не тянуло. Вот. Пока что я здесь. Куда там дальше, фиг его знает. Не могу сказать. Понятно. Я подумала, что, может быть, вот у нас есть слушатели, может быть, кто-то хочет задать вопрос Ангелине, может быть, у кого-то есть эм, какие-то уточняющие вопросы, может быть, что-то больше хочется узнать про Шотландию или вопрос задать Ангелине лично. Вот. По любому. Эм, да, для тех, кто будет смотреть эфир в записи, пока хочу напомнить, что если вы хотите, то вы можете получить у Ангелины консультацию. Насколько я помню, была такая опция. Да. Ангелина у нас психолог, коуч, терапевт поля, вот, и вообще человек очень продвинутый. Вот. Самое главное, что у нее такой бэкграунд, что она, когда людям помогает и когда общается с людьми, она это помогает, опираясь тоже на свой жизненный опыт, да, то есть она говорит не просто в теории, вот, она еще и практик у нас. Поэтому, если есть какие-то, короче, если есть желание получить консультацию, вот, то там условия очень простые. Нужно подписаться на канал Ангелины, подписаться на канал мой в Инстаграме, и написать Ангелине в личку, вот, и она проведет с вами такую установочную консультацию, вот, и, собственно, может взять вас к себе в работу. Вот. А самое главное — помочь, реально помочь. Я сама у нее была. Вот. Мне, честно, очень помогло тогда. И я до сих пор визуализирую вот тот пейзаж, который мы с тобой построили. Я его все время держу при себе, у себя здесь. Вот. Мне написали, что вопросы в чате есть. Читаем вопросы. А, вопросов нет. Да, мне написали, вопросов нет. Я увидела слово вопросы издалека. Мгм. Хорошо, раз вопросов нет, тогда хочется, чтобы, может быть, ты какие-то пожелания дала нашим зрителям. Может быть, какой-то посыл, как всегда. Я прошу гостей что-то вот посоветовать, пожелать. Ам, Оставайтесь внимательны к себе всегда. Вот. И выходите из иллюзии, что все само рассосется. Если вам нехорошо, то давайте туда внимание и просите помощи специалиста, если сами не можете справиться. Ищите помощи для себя, будьте к себе бережны, будьте к себе внимательны. И не оставляйте все на потом, не машите рукой, все само рассосется. Не рассосется. Вот. Потому что энергия, она никуда не девается. Эмоции – это тоже энергия. И она никуда не девается, она просто трансформируется, где-то там начинает залегать, какие-то там формы другие приобретает, но потом в какой-то момент, когда вы что-то захотите, ну, новое воплотить в свою жизнь, это может стать препятствием. Вот это вот заблокированное чувство. Поэтому будьте к себе внимательны. И не бойтесь перемен. Они всегда к лучшему. Ну, мне кажется, что спасибо тебе большое за твои пожелания. Мне кажется, мы, в принципе, все, что хотели, если у тебя есть еще что рассказать, да, можно продолжить. Но мне кажется, мы очень много что посоветовали, много каких-то тем таких, в этот раз уже каких-то таких тонкостей, да, разобрали. Я надеюсь, что эфир будет полезен тем, кто захочет переехать в Шотландию. То, что мне вот все-таки в прошлый, да, первое наше с тобой интервью, это была такая как бы судьба. То есть ты рассказывала о себе Да, и почему ты благодарю. выбрала именно Шотландию. Вот в этот раз мне хотелось немножечко больше про страну, да, узнать. Мне кажется, что нам это удалось сегодня сделать. А, Надеюсь. да, кто посмотрит записи, можно также задать вопрос в комментариях, мы обязательно ответим. Если у вас какие-то будут вопросы лично ко мне или лично к Ангелине, также контакты, вы помните, есть в описании. Вот.
Спасибо вам за то, что досмотрели до этого момента. Не забудьте поставить лайк, потому что лайки помогают алгоритмам понимать, что ролик интересный, и показывать его большему количеству людей. Для вас это просто клик, а для нас это возможность больше людям дать информацию в первую очередь. Вот. Ну и мы можем прощаться, я думаю. Да, благодарю всех. Ольгу благодарю еще, Ольгу, Елену за присутствие. Тебя Да, благодарю, Наташа, за то, что позвала, за вопросы, за возможность просто поговорить. да, да, точно. Я тоже очень, на самом деле, рад тебя видеть. Так часто получается, что вроде бы хочется с каким-то человеком больше общаться, но не всегда по времени выходит это. Вот. А тут сегодня получился прям такой душевный эфир. Я очень рад тебя видеть. Ну что, мы с тобой еще договоримся, надеюсь, насчет нейрографики. Вот, обсудим Да, вне да. эфира и дадим анонс. Захаживайте на мой канал. Я недавно там сделала новую рубрику. У меня есть там две постоянные рубрики «Карта недели» на Мгм, основании Таро Николета Чеколи. И вторая рубрика появилась «Короли и королева», мгм, про идентификацию мужского и женского внутри. Вот. И буквально вот пару дней назад я выложила этот пост и давала там рекомендации вот, по выбору карт, которые девочки делали сами. Вот, можете зайти мгм. посмотреть, возможно, вам это будет полезно. Это полезно вообще всем, даже тем, у кого нет партнера постоянного. Вот, Мгм. потому что становится понятно, а почему нет, если есть Я партнер. пошла. Я пошла в твою группу быстро. Я не прочитала этот пост, позорище. Я пошла. Срочно. Заходите. Заходите. И там рекомендации, кстати, я даю, и использую своего цифрового помощника, вот, которого я создала. Это мой клон, клон меня, то есть это ИИ-ассистент на базе чата GPT, но он дообучен на моих знаниях, на моем бэкграунде, на том, что я умею, вот на моем Мгм. опыте. Вот, и опираясь именно на мои знания, на мой опыт, дает поддержку. Вот. И вот вы как раз можете посмотреть, как он отвечает. То есть я там именно использую его. Мгм. Класс. Так что до встречи. Да, до встречи. Все, пока-пока. Пока.